Всем привет! Сегодня я пробую вот такое вот желе с цветочком. Поздоровайся, Томас! Привет, ребята! Алина пробует желе, а мне не дает, представляете, потому что мне нельзя. Начинаем. Пробую вот эту половинку с цветочка. Банан и груша, точно. Теперь пробую вот эту. Моя нижняя. Потом я вам обещаю, буду пробовать вот такое вот клубничное. Ползла. Реально очень вкусно. Только оно не хочет на ложку быть. Ладно, всех люблю. Всем пока. До новых встреч на Коте Тоте.